Любовь – это величайшее сокровище. Любовь – это принимать его таким, какой он есть. Ну что, кто там у нас? Пока сложно сказать. Может быть, если повернется. Давай переворачивайся. Саш, ребенок повернется, не я. Любовь – это внимание. Еле собрал. Инструкция, как самолет. Спи побольше. Черник в холодильник. Любовь – это когда ты торопишься домой. Знаешь, что тебя там ждут. Вот. Саш, я очень хочу, чтобы наша дочка тобой гордилась. Иди и выиграй. Люблю, если ты проиграешь, я назову дочку в честь Дацука. Надюша, это все ради тебя. Люблю тебя, Надюха. Любовь – это когда хочется вместе смотреть кино.